Так, для решения данной задачи с э, конденсатором и резистором, надо, естественно, сначала для электрической списываем написать запуск Ома, нас. То есть Здесь у нас ЭДС Т это случайный ЭДС, который находится на ринке. Ну и предполагается, что оно удовлетворяет в следующем Среднее значение ds, как ты равняется нулю, ну а корреляционная функция для дс она пропорциональна этой функции t1 и t2 с каким-то крифором. Вот теперь нам э, надо как и при решении задач на движения сначала выразить исходящую компенсацию от Т через ЭДС в предыдущий момент времени, то есть ищем решение в следующем виде. QAT равняется плюс волной AT на 10 степени минус T разделить на RC. И подставляем данное выражение в уравнение. Ну, делить на c плюс e умножить на dt по будет так, d плюс волну по dt на e степени минус t на rc, плюс q волной на производной от этой экспоненты. Это у нас равняется ЭДС от Т. Теперь после этого мы замечаем, и эти вот слагаемых, они друг с другом сокращаются. Ну и таким образом d плюс волной dt равняется единица на r dts от t и единица на r То есть кус волной от а t равняется единица на r интеграл от 0 до t по dt1 ЭДС от Т1 есть степени Т1 на РС. Значит, и подставляем вот эту руку и волной от этого Находим, что у от Т это единица на R, на интеграл от 0 до Т ds Т1. от Т1 в степени минус Т минус Т1 разделить на РС теперь нам надо сосчитать среднее значение по от квад r квадрат. Значит, ну, для того, чтобы рассчитать среднее значение по от квад r квадрат, нам надо записать один интеграл, записать второй интеграл, ну, и начинать все множители выносить за знаки средних значений. Ну, а потом свойства, что среднее. Без каких-либо средств, без каких-либо, потому что самое главное, что нам это нужно, именно это. Ну что, давайте тогда считать среднее начинение. Т. равняется единица на r в квадрате. Интеграл от 0 до t, по 1, ds от t, 1 и в степени минус t, 1 на r в сетке. интеграл от 0 до t, по 2, ds от t, 2 и в степени минус t, 1 на r в Дальше пишем единица на r, -квадрате, лёдок, t, r лёдок, в квадрате интеграл от нуля до t по dt1. Интеграл от нуля до t по dt2. Есть степень минус t минус t1 на r c. Есть степень минус t минус t2 на r Среднее значение из-за веса t1 на r t2. Данное среднее значение, оно у нас пропорционально дельта функции. Дельта функцию мы можем проинтегрировать. В результате получаем А делить на r в квадрате интеграл от меня до по dt1 есть x минус 2 на rc п минус t1. Значит, равняется а делить на r в квадрате минус минус 10 x минус 2 c на rc делить на 2 на rc. Значит, и по другому у нас здесь получается а умножить на c делить на 2r единица минус 9 минус 2t минус rc. Вот такое выражение получается для среднего значения квадрата галек. Теперь мы можем рассмотреть два единого случая. Первый случай это когда t у нас стремится к бесконечности, и t много больше, чем rc. Это означает, что среднее значение у квадрате это а умножить на c разделить на 2. А с другой стороны, если бы мы рассматривали это же среднее значение методами равновесия статистической физики, вот представим себе равновесная статистическая физика, конденсатор, энергия конденсатора это у квадрате делить на два С. Значит, ну вот у нас получается, что распределение вероятности оно пропорционально с минус у квадрате на два С делить на К Т. И, соответственно, среднее значение в квадрате это у нас в формальном случае умножить на КТ. Поскольку результаты неравновесной статистической физики, они должны согласовываться с результатами равновесной статистической физики, то у нас получается, что акции делить на 2 r должно быть равно С умножить на КТ. Коэффициент А это 2РКТ. r Начну, и мы можем это вот коэффициент, а умножить на все на не умножить на То есть а, среднее значение в квадрате, это надо смотреть Ситуация небольшой, на. Значит, у нас получается С умножить на С, единицы и Значит, в условии надо отдельно рассмотреть случай, когда t много меньше, чем rc. Значит, если t много меньше, чем rc, вот, то мы можем э, записать выражение вкупа как 2t разделить на rc. Вот. Ну и получается выражение ⁇ такое, два это ⁇ бластка весна ⁇ на. Ряду,